Днепропетровске была раскрыта соответствующая группировка террористическая, фактически по своей сути являющаяся настоящим банд подпольем. Эти люди в количестве 16 человек познакомились между собой через социальные сети, а также на пророссийских митингах. Между ними были четко расписаны роли. Часть из них занималась информационным обеспечением, в частности, созданием соответствующих групп в социальных сетях, ВКонтакте и прочее, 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 сбором средств для финансирования через интернет, а также вербовкой соответствующих своих союзников и прочих симпатиков. Шесть человек были ответственны за совершение силовых акций. Между ними в том числе были также расписаны роли. Кто-то отвечал за поставку оружия, кто-то отвечал за организацию слежки, кто-то отвечал за организацию процесса. Планы у них и намерения были достаточно всеобъемлющие. И когда мы говорим об этих всех вещах, то это не просто какой-то очередной информационный повод, не пропаганда и не шутки. В частности, из одной из народных республик была привезена взрывчатка, из которой должны были смастерить фугас соответствующий. Процесс был уже в стадии реализации, то есть подбирался соответствующий технический специалист, продумывалось место закладки этого фугаса. В качестве цели первоочередной был выбран я и командир батальона Днепр, а дальше по списку все руководство областной государственной администрации, то есть, грубо говоря, те, кого можно было достать, по их мнению, были у них мысли достаточно странные по поводу ликвидации господина Яроша, хотя, естественно, господина Яроша по единой вообще, где он движется, никому неизвестно. Но, тем не менее, они тоже об этом подумывали. Но если мы говорим о приоритетах, то есть, почему ваш покорный слуга и почему господин Береза, потому что мы являемся основными, как бы, медийными фигурами, и в том числе проводим большое количество встреч, большое количество общественных консультаций. И я вам скажу так, ко мне... Ходят в кабинет тысячи людей, и они обижаются, почему их проверяют металлоискателем. Не потому, что не хочется встречаться, или мы отгородились, э, так сказать, железным забором. Но в стране война, если кто-то этого не понимает, это действительно так. И в военное время нужно предпринимать все соответствующие для этого решения. Я хотел бы сказать большое спасибо профессионализму, работникам службы безопасности Украины. Это реально была высокопрофессиональная операция, которая полностью закреплена доказательной базой. Более того, эта операция была протяженная во времени, то есть это произошло не вчера и не позавчера. То есть вся эта публика, которая замышляла и пыталась реализовать соответствующие противоправные действия давно находилась под плотным колпаком наших спецслужб. И, соответственно, в настоящий момент у них уже даже нет никаких шансов пытаться отпираться. То есть, фактически, тяжело так, конечно, говорить, я не работник спецслужбы, но я считаю, что это дело фактически раскрыто. И дальнейшую вину и меру наказания этих людей будет определять суд. Большое количество есть очень интересных подробностей, но, естественно, вы понимаете прекрасно, до тех пор, пока происходит следствие, не хотелось бы вас в них посвящать. Так еще в общих чертах, в качестве планов намерений на стадии реализации был подрыв эшелонов с военной техникой, отслеживали соответствующие маршруты. А кроме того, у них была отдельная программа по трансформаторам. То есть они хотели совершать диверсии для того, чтобы обесточить город. Это в общих чертах. Больше я вам сказать ничего не могу. Работа продолжается. И дальше просто следите за соответствующими заявлениями Службы безопасности. Еще раз я хотел бы все-таки сказать большое спасибо действительно профессионалам, патриотам. Сработали на отлично. Возвращаясь к теме живца, ну, опять же, то есть, э, я могу сказать так, что я в какой-то степени был посвящен в планы наших спецслужб. То есть предупредили о том, что это готовится. Тем не менее, естественно, не рассказывая подробности. Ну, поэтому пришлось соблюдать дополнительные меры осторожности и одновременно, так сказать, понимать, что кто-то где-то сидит и что-то замышляет. Но мы привыкли. Вот так вот. Спасибо.